Эфир продолжает выпуск новостей. В студии Надежда Саханская. Здравствуйте. В начале коротко о главных событиях к этому часу. Срок оформления выплат на первого ребенка в Якутии увеличен до 3 лет. Меры призваны создать более комфортные условия для семей с детьми. В Тампонском районе ветеранов угостили утиным супом и национальными блюдами. На поляне собрались не только хандыкчане, но и гости из Сосыльского наслега. На ипподром села Амга вышли лучшие скакуны из 3 районов республики. В районе состоялись конные скачки «Ботурус». Правительство Якутии внесло поправки в порядок предоставления дополнительных мер поддержки семьям, направленных на стимулирование рождаемости. Срок подачи заявлений на единовременную денежную выплату при рождении или усыновлении ребенка теперь увеличен с 6 месяцев до 3 лет с момента рождения малыша. Об этом сообщает Минтруд Республики. Ведомство подчеркнуло, что эти меры призваны создать более комфортные условия для семей с детьми, повысить доступность социальных программ и в целом положительно сказаться на демографической ситуации в республике. Строительство Ленского моста в Якутии продолжается в штатном режиме. Все основные конструкции моста прошли испытания весенним паводком. На текущий момент установлено 80 свай, которые стали частью несущей конструкции будущего моста. К сентябрю планируется возвести тело опоры. В проекте задействовано около 200 человек, половина из которых местные специалисты. Подрядчики из Якутии участвуют в переустройстве инфраструктуры и других работах. С 25 мая по 16 июля на федеральной автомобильной дороге Р-504 Колыма действуют передвижные посты весогабаритного контроля. В настоящее время особое внимание уделяется участку между Чурапчинским и Татинским улусами, где дорожное покрытие находится в неудовлетворительном состоянии, особенно в сезон дождей весной, летом и осенью. В ближайшем будущем мусорный полигон на 9-м километре Вилюйского тракта закроют. Произойдет это после строительства новой мусороперегрузочной станции. Такую информацию озвучили во время объезда первого зампреда правительства региона Дмитрия Садовникова. Отсутствие финансирования стало главной причиной задержки строительства мусорного полигона на 27-м километре Вилюйского тракта. Сейчас этот вопрос решен. В настоящее время ведется работа по согласованию проекта с надзорными органами, в том числе с Росприроднадзором. Полигон будет запущен по мере строительства мусороперегрузочной станции. Сегодня мы схему расположили. Это в 9-м километре в существующем полигоне будет прессовая, который будет мусор запускать под пресс. И прессованный мусор будет в 26-м километре сортироваться и в 27-м километре захораниваться здесь, уже на новом полигоне. По сути, вот эта схема сегодня в стадии согласования. Если руководство оно одобрено, то у надзорных органов мы сегодня должны согласовать, в том числе эта поездка связана и с этой работой. Вчера в Амгу прибыли первые теплоходы с тоннами каменного угля. Экипаж судна РТ-731 под командованием капитана Сергея Новицкого доставил в Амгинский улус первую партию угля из Джибари-Кихая. В ближайшие дни ожидается прибытие еще 4 суден. Буквально вчера в Амгу прибыли первые теплоходы с тоннами каменного угля для выполнения погрузочно-разгрузочных работ. На сегодня Амгинским участком ООО «Сахатспецтранс» задействовано 18 единиц техники. До конца разгрузочных работ будут задействованы 9 самосвалов, 2 погрузчика, 4 швартовой техники. Также на причале имеются экскаватор, бульдозер, автокран и трал. Общее количество нынче в этом году ожидаем по реке при помощи судов ЛОРПа 9400 тонн. На данный момент 4 судна, все находятся в акватории нашей реки Амга. И в течение 3 суток ожидаем полное прибытие всего объема. Надеемся разгрузить. Топливо к нам прибыло с Джибари-Кихаинского разреза. Вот. В общем, общее количество нашего топлива ожидаем в этом году порядка 78 тысяч тонн, с разных разрезов. Как отмечает экипаж судна, ситуация на реке нормальная. Глубина позволяет доставить запланированный груз. Завоз угля идет согласно плану – 9400 тонн угля. В принципе, на реке хорошо, нормально. Глубины позволяют, чтобы судом идти. Как никогда. Бывало, меньше было. В этот раз хорошо. Глубина позволяет. Идет на данный момент где-то 200
должны сюда завести, все как бы по плану. Все идет по плану, сюда идут, поднимаются. Сейчас буквально Архипа будет подниматься. Там замыкает СК, тоже на подходе. Так, в принципе, нормально. На данный момент все 4 судна «Лорп» находятся в акватории реки Амга и в течение 3 дней ожидают прибытия всего объема. Лия Яковлева, Катерина Новикова, Амга. В эти дни в Бердигистяхе собрались кузнецы из Горного Улуса и выплавили железо с целью возродить древнее ремесло предков. Объединение кузнецов Юрдел открылось 3 года назад, начав с 4 мастеров. В этом году их стало вдвое больше – 8 человек, и все они активно работают по сей день. Таким образом, научившись выплавке железа у мастеров из Намского Улуса в прошлом году, в этом году они попробовали сами исправить свои ошибки. Печь для выплавки сделана из глины Горного Улуса, и после нескольких дней напряженной работы было получено 5 килограммов 400 граммов кричного железа. Очень отрадно, что вчера во время выплавки руды к нам подошли школьники. Они очень заинтересовались процессом выплавки руды, задавали очень много вопросов. И очень надеемся, что вот эти мальчишки в скором времени присоединятся к нашим кузнецам и сделают своими руками что-нибудь наподобие ножа или вот котохон, батыя или ножниц или хомус. Республиканский филиал Государственного фонда «Защитники Отечества» оказывает бесплатную юридическую помощь участникам специальной военной операции и членам их семей. В офисе фонда консультации проводят представители военной прокуратуры, адвокатской палаты, службы судебных приставов, уполномоченным по правам человека в республике. Обратиться можно по различным вопросам, касающимся назначения мер социальной поддержки, получения выплат и розыска пропавших без вести. Прокуратура республики проводит совместный прием с военным прокурором дважды в месяц, по пятницам, по предварительной записи. Также еженедельно проводит прием юрисконсульт МФЦ в среду и пятницу, тоже по записи. И еженедельно, один раз в понедельник, в первой половине дня, адвокаты адвокатской палаты. Также по согласованию ежемесячно могут провести прием и уполномоченным по правам человека, и Ассоциацию юристов. В Амге на ипподроме имени Дмитрия Трифонова прошли конные скачки клуба 3 улусов «Ботурус». Так, Федерации конного спорта Амгинского, Чурапчинского и Татинского районов организовали открытие сезона конных скачек. На ипподром села Амга вышли лучшие скакуны из 3 районов республики. Участники соревновались в 6 категориях. По итогам 6 забегов на дистанциях от 1600 до 3200 метров команда Амгинского района заняла 1-е место в общекомандном зачете, завоевав главный кубок и денежный приз в размере 300 тысяч рублей. 2-е место заняли представители Чурапчинского улуса, 3-я команда Татинского улуса. Эта идея у нас создалась весной с Татинскими и Чурапчинской федерацией конного спорта. И мы воплотили эту мечту и планы в реальность. Всего у нас 3 забега 1600 метров. Это чистокровные верховые породы, рожденные в республике Саха-Якутия. И после этого вне зачета 3 тоже забега, 1600, 1600 и 3200 это якутские породы. Герои этого разлетевшегося видео – ребята, поющие гимн России в городе Благовещенск, волейбольная команда из села Кыи Татинского района. Юные волейболисты, выиграв летящий мяч в республике, заняли 3-е место на дальневосточных соревнованиях общеобразовательных школ «Серебряный мяч» среди учащихся 2010-2011 годов рождения. В эти дни команда получила радостную новость. В связи с дисквалификацией чемпионов команда тренера Дмитрия Попова поедет под 1-м номером защищать честь дальневосточного региона в город Раменское под Москвой. Они, услышав эти, вот, очень были счастливы. Сейчас усиленно занимается, каждый день 2 раза занимается. И в следующем месяце, в июне, 15-21 июня, они должны участвовать в городе вот, Раменск. И всего должно участвовать 16 команд. И мы, считаем, будем участвовать в финальных соревнованиях всероссийских. И мы очень рады. В Тампонском районе ветеранов угостили утиным супом и национальными блюдами. 4-й год по инициативе главы улуса Якова Степанова пожилые люди выезжают на природу, где у них есть возможность отдохнуть и пообщаться друг с другом. Подробности в материале Марии Винокуровой.
В Хандыге угощение односельчан добытой дичью стало доброй традицией. День ЦЛК – это праздник, символизирующий возрождение природы и сохранение культурных традиций якутов. В этот день за широким столом с угощениями, утками, карасями, оладьями ветераны имели возможность поговорить, поделиться новостями друг с другом. На поляне собрались не только хандыгчане, но и гости из Сосыльского наслега. Очень хороший праздник, очень хороший. Вот мы далеко ушли, а музыка там гремит. Кто танцует, кто поет, и кто кушает. Утки вкусные, караси вкусные. Ну вот, короче, я очень счастливая сегодня. На празднике встречи лета, которая в этом году прошла на 4-м километре Магаданской трассы, традиционный утиный суп уху из карася, как обычно, приготовили мужчины. Как отметил глава поселка Хандыга Петр Новгородов, благотворительная акция среди охотников собрала 58 уток. Среди гостей ветераны тыла, дети войны. И, конечно же, в первую очередь наше мероприятие посвящено именно нашей победе, нашим ветеранам. Когда мы вспоминаем наших героев, когда мы чтим всех, вспоминаем наших родственников, близких, наших дедов, прадедов. И глубоко с уважением относимся к нашему старшему поколению, к детям войны, к ветеранам тыла, которые прошли весь этот ад. Честь и похвала им. Для ветеранов организована концертная программа. Также им вручены наборы молочной продукции от сельхозкооператива «Илге». Подарком отметили и ровесника Победы, бессменного учителя Хандыгской средней школы Виктора Сидельцева. Мария Винокурова, Хандыга, Тампонский район. В Охотском перевозе создадут орнитологическую обсерваторию «Полет стерха». Обсерватория разместится на территории в окрестностях Охотского перевоза, расположенного в среднем течении реки Алдан, месте, где сужается пролетный коридор стерха. Здесь пролетает свыше 90% восточной популяции этой птицы, направляющейся на зимовку в Китай. В настоящий момент на левом берегу Алдана ведется строительство кордона, который станет базой для орнитологов и специалистов по охране природы. В числе планов – создание экологических троп и развитие станции кольцевания птиц. На этом пока все. Мы следим за развитием событий. До встречи в итоговом выпуске новостей.